три дня нормально не сплю а то и даже больше вы знаете что я был в константиновке в счастье там тоже было не сильно просто и потом я добрался с каким-то невероятным усилием просто в киев из константиновки на попутках в харьков с харькова полдня выезжал поездом но смысл не в этом Просто жду, чтобы кто-то появился в эфире. Всем добрый день. Значит, смотрите, я только что написал пост о том, что Венгрия последняя страна, которая дала согласие на отключение России от SWIFT. На самом деле, да, я должен попросить прощения, потому что осталась еще Германия. Вчера я читал публикации и... Прочитал, что Германия уже тоже согласилась на такое отключение, но на самом деле они еще до сих пор в неопределенной как бы, позиции. Соответственно, я сразу же связался с представителями украинской диаспоры там и мне сообщили, что завтра в 12.00 у них будет братан. Я же в стриме просто, оно так перебивает. Я одну минуту сейчас буквально и все. Да, ну, вы понимаете, какое у нас да, сейчас положение. И... Все все прекрасно это понимают. Кстати, да, хотел сказать, что Украина официально запросила у красного креста у международной организации вывести российские трупы из Украины. То есть мы хотим официально показать, что у нас уже несколько тысяч российских трупов в связи с тем, что Россия врет своим гражданам, она рассказывала им всем, что это будет простой блицкрик, там прогуляемся по Украине и нациков, фашистов, бандеровцев быстренько всех укатаем. Но на самом же деле это, конечно же, не так. И все, кто заехал в Украину, живыми они отсюда не выйдут. Единственный их шанс выехать отсюда живыми – это только пленными там как-то вот, вот в таком вот в таком вот плане. Но я про акцию еще раз благодарю всех, кто в эфире. Это важное обращение на самом деле. Значит, завтра наша диаспора, а также организация, которая близкая к правящей партии Германии, в 12:00 приблизительно начинает акцию под Бундестагом чтобы как-то все-таки обратить внимание немецкого руководства на то, что необходимо отключить Россию все-таки от SWIFT. И вы же прекрасно понимаете, что это будет очень серьезный ущерб для Путина, для Российской Федерации. И, а нам, в принципе, осталось продержаться ну, неделю, ну, может быть, максимум 10 дней. И у них они просто, российская армия будет просто обескровлена. Уже сегодня Путин э, снял э, командующего за, ответственного за эту операцию. То есть она провалилась абсолютно по всем фронтам. Еще раз говорю, все россияне, которые зашли в Украину, Зашли в частности в Киев, они живыми просто отсюда уже не выйдут. Все. Максимум они могут просто сдаться, и тогда маме, папе их отдадут, ну на каких-то определенных наших условиях. Я уже просто устал. Я даже я уже через одно, через два публикую видео пленных россиян. Самим россиянам рассказывать нечего, нет смысла никакого. Российская техника для них не российская, россияне для них не россияне. Ну в общем, вот это говно, которое у них в голове, да, они никогда не признают, что это их говно. Они всегда будут говорить, что это другое. Я не для них сейчас говорю. Я говорю о том, что завтра мы постараемся обеспечить э, к стрим прямо с этой акцией под бундестагом я постараюсь провести этот стрим на своем канале то есть дать человеку просто доступ к своему каналу для того чтобы он смог постримить эту акцию все друзья держитесь все будет у нас хорошо Никто, ни, никакой паники. Пожалуйста, я очень прошу, не подбирайте, скажите детям, чтобы не подбирали на улице никаких предметов, потому что эти уроды, они уже начинают разбрасывать все вплоть до спичечных коробков для мобильных телефонов. Сегодня, в общем, много сообщений об этом поступает. Ничего не поднимайте на улицах, пожалуйста, ничего поднимать не нужно. У нас впереди еще тяжелое время, но мы это все выстоим, мы это все переживем, мы обязательно победим, и... а Россия будет обосранная вместе со своим Путиным и вместе со всеми своими этими, как они называются, освободителями от какой-то хунты. За Зеленского проголосовало 74% украинцев, они нас пришли от него освобождать. Но там нет ничего, там нет мозгов, там нет ничего святого. У нас люди в бомбоубежищах сидят по ночам. У нас женщины уже рожают в подвалах. Мы за все, за это им отомстим. Поймите, мы этого всего им не оставим. И еще обращаюсь к жителям Донбасса, которые, может быть, меня слышат, и пишут, что Донбасс обстреливают. Так, друзья мои, Донбасс а ваш обстреливает та же Россия, которую вы позвали. И она стреляет и в вас, и в украинскую сторону. Все это время стреляла для того, чтобы спровоцировать. Для того, чтобы спровоцировать столкновение. Но теперь, после того, как мы отобьемся здесь от России, я больше чем уверен, что мы пойдем действительно уже в этот раз на Донбасс. И будем уже забирать все это э, и делать серьезные меры для этого. Потому что это все утомило, они нас вывели. Так больше нельзя. Все, друзья, пока.